하나님 말씀 먼저 보겠습니다. Давайте посмотрим Божье Слово. 예, 사도행전 9장 36절로 43절입니다. 43. 예, 43절. Давайте посмотрим Деяния 9 глава с 36 по 43 стихи. 예, 이 살아계신 말씀을 같이 Еще раз. 합독하겠습니다. Еще раз. Деяния 9 глава с 43 с 36 по 43 стихи. Давайте прочитаем. 예, 요바에 다비다라 하는 여제자가 있으니 В Эфиопии 그 находилась 이름을 одна 번역하는 ученица именем 도도가가 Тавифа, что значит «седла». Она была исполнена добрых дел и творила много милостей. 그때 Случилось 병들어 в те дни, что 죽음에 она 시체를 씻어 занемогла и умерла. 누우니 Ее омыли и положили в горницу. 그때에 요바에 А как Лида была 가까운지라 близ 제자들이 Иопии, 베드로가 그 ученики, 있음을 услышав, что 듣고 Петр 두 находится там, 사람을 послали к нему 보내어 двух 지체 человек 말고 просить, 와달라고 чтобы 간청하여 он не 베드로가 заходил 일어나 прийти к ним. 그들과 함께 가서 Петр, встав, 이르되 пошел с 그들이 ними, 데리고 и когда он прибыл, вели его в 다락방에 горницу, все 올라가니 모든 가부나 вдовицы со 베드로 слезами перестали 곁에서 пред 서서 ними, 울며 показывая рубашки и платья, 도로가가 какие делала 그들과 Схема, 함께 живя с 있을 ними. 때에 지은 Петр выслал 소문과 всех вон, и они 겉옷을 входили и 다 помолился. 내보이거늘 И, обратившись к телу, сказал: 베드로가 «Тавифа, 사람을 встань». 다 И она 내보내고 открыла 무릎을 глаза свои, 꿇고 увидела Петра, 기도하고 села. 돌이켜 Он, 시체를 подав ей 향하여 руку, поднял ее и призвал 다비다야 святых и 일어나라 вдовиц, 하니 그가 поставив 눈을 перед ними 떠 живот. 베드로를 보고 Это сделалось известным по всей 나 Иудее, многие 있는 веровали в 안무지라 Господа. 베드로가 손을 내밀어 И довольно 일으키고 дней 성도들과 пробыл 가부들을 он в 불러들어 Иопии. 그가 У 살아난 것을 некого, у 보이니 некоторого 온 옆바 사람이 Симона, 알고 많은 사람이 주를 가자니까. 믿더라. 베드로가 옆바에 여러 날에 있어 시몬이라 하는 무도장의 집에서 머무니라. 아멘. 오늘 제목은 다비다와 전도운동입니다. Значит, тема послания – это проповедование Тавифы. 예. 전도운동은 누구나 하고 예수 믿는 사람은 누구나 하고 있습니다. Конечно, все люди, верующие в Иисуса, они как-то по-своему проповедуют. 그러나 전도운동은 지속되지 않는 부분이 많습니다. Но очень много во всем этом значит, отсутствие постоянства в движении проповедования. 그래서 전도는 혼자 하는 것이 아니고 함께 하는 것입니다. Поэтому проповедование, оно не совершается в одиночку, вместе совершается проповедование. 그 전도와 선교는 연합 사역입니다. Поэтому проповедование и миссионерство – это объединенное служение. 그리고 우리가 나름대로 기도를 합니다. Конечно, каждый из нас по-своему молится. 우리 기도 집중하는 건 당연히 믿는 사람들이 하는 것입니다. Конечно, все верующие, ну как бы все верующие, они как-то сосредотачиваются на молитве. 그러나 우리가 기도 운동 하려고 하면은 함께 해야 되는 것입니다. Но если мы хотим вести движение молитвы, то надо уже вместе с другими это делать. 그 예수님은 제자들을 늘 데리고 다니면서 함께 하셨습니다. Иисус, Он тоже призвал учеников и был вместе с ними. 그래서 우리가 함께하는 합숙의 의미를 우리가 선교 대회 때, 선교 합숙 때 말씀하셨습니다. И вот особенно во время миссионерской конференции, прежде у нас было, значит, совместное обучение. То есть для того, чтобы люди поняли смысл быть вместе. 그래서 이 믿는 자들의 모임이 교회입니다. Когда верующие собираются вместе, это мы называем церковью. 그 교회를 통해서 전도 운동을 지속할 수 있습니다. И через церковь возможно в постоянстве вести движение проповедования. 그리고 우리가 대경 다민족 선교하듯이 이 선교할 때 팀이 되어져야 이게 지속이 됩니다. Подобно тому, как здесь, в Тегионе, мы ведем вот, миссионерство среди иностранцев, вы тоже, если хотите вести миссионерство, то нужно это делать командно. 그래서 하나님 앞에 기도 집중할 때 미래가 바뀝니다. И когда перед Богом кто-то молится, меняется его будущее. 이 교회에서 함께 할 때에 지역 살리는 또 시대 살리는 그런 미래가 바뀝니다. Если церковь вместе молится, тогда такая церковь может поменять будущее и района, в котором она находится, и будущее мира. 그래서 우리 합숙을 통해서 237 나라 5천 종족 살리는 미래가 바뀌게 되는 것입니다. Поэтому очень важно, чтобы мы тоже через вот это испытание совместного пребывания вместе мы могли изменить мир. 예,
대부분 사람들은 전도 선교를 생각지도 못합니다. Большинство людей, конечно, они даже не думают о проповедовании или о миссионерстве. 예, 그들은 꿈을 꾸지 않기 때문에 전도 선교 축복을 못 받습니다. Поскольку они не мечтают о проповедовании и миссионерстве, они не могут получить благословение проповедования и миссионерства. 예, 그들의 미래는 응답 못 받는 미래입니다. И их будущее – это будущее без ответов. 근데 하나님 앞에 쓰임 받는 미래를 바꾸는 축복을 저와 여러분이 주신 것입니다. Но мне и вам Бог дал благословение, чтобы мы были использованы для изменения будущего этого мира. 그럼 저와 여러분들의 미래는 제자 삼는 응답을 받는 것입니다. И наше с вами будущее – это получать ответы, чтобы поднимать учеников. 그 성령의 역사를 나타나는 빛을 비추는 캠프의 축복을 누리게 되는 것입니다. И очень важно теперь нам с вами наслаждаться благословением кемпа проповедования, где сходит и действует Святой Дух. 또 예수 이름으로 전도 선교를 꿈꾸면서 미래를 바꾸는 그런 축복이 우리에게 약속되어져 있습니다. И Бог уже нам пообещал дать благословение, что когда мы будем мечтать о всемирной евангелизации, Бог будет через нас менять будущее этого мира. 그럼 저와 여러분들의 미래를 어떤 응답을 봐야 되겠습니까? И теперь, значит, как нам нужно посмотреть на наше будущее, какие ответы Бог нам даст в будущем. 예, 이 미래를 바꾸는 방법이 뭐죠? 기도 집중입니다. И метод нам поменять будущее – это сосредоточенность в молитве. 그리고 함께 이 사모를 누리는 Сосредоточенность на молитве. 합숙이 되는 것입니다. 합숙. И вот путь, когда мы сосредотачиваемся вместе на молитве, это называется совместная сосредоточенная, совместная сосредоточенность. Совместная сосредоточенность. Совместное сосредоточенное обучение. 예, 우리가 한 사람이 한 나라라는 그 언약을 잡고 우리가 단민족 전도를 시작했습니다. Допустим, в Корее мы здесь начали школу проповедования для иностранцев, держа за завет, что один иностранец – это одна страна. 그래서 중요한 사람들을 불러서 합숙하는 이유가 거기 있습니다. И вот в этом и заключается причина, почему мы приглашаем в Корею на обучение, чтобы люди здесь испытали вот это совместное, сосредоточенное обучение. 예, 합숙과 같은 뜻으로 우리는 뭔가 집중 훈련이라고 이름 붙였습니다. И вот чтобы как бы помочь испытать совместно сосредоточенное обучение, вот мы сейчас проводим сосредоточенное, интенсивное сосредоточенное обучение в Корее. 왜냐하면 미래를 바꾸는 전도자이기 때문에 집중 훈련을 하는 것입니다. Мы проводим сосредоточенное обучение, чтобы люди, как благовестники, в будущем могли поменять будущее. 그럼 여러분들이 있는 그 나라에서 가서도 똑같이 제자들을 찾아서 집중 훈련을 해야 되는 것입니다. Вы тоже в своих странах, когда найдете учеников, проводите сосредоточенное обучение. 그 이유가 뭐죠? 그 제자의 개인의 미래를 바꾸는 방법이기 때문에 그렇습니다. Потому что это есть метод, как поменять будущее каждого человека в отдельности. 그래서 이런 이 비밀을 가진 다비다가 어떤 전도 운동을 했는가를 오늘 본문에 볼 수 있는 것입니다. И давайте мы с вами посмотрим, какой же ответ получила Тавифа, какой ответ проповедования она получила. 오늘 본문에 보면은 전도자가 준비되어 있으면은 사람이 찾아옵니다. Сегодня что мы увидим? Когда благовестник подготовлен, люди сами его находят. 다른 말로 하면은 하나님이 제자를 붙여 주십니다. Другими словами, Бог сам прикрепляет учеников к благовестнику. 예, 베드로가 그 응답을 받은 것입니다. Вот Петр, он получил этот ответ. 예, 그래서 우리 서론에 전도자를 하나님께서 귀하게 보십니다. Вступление. Бог, он смотрит драгоценным образом на благовестника. Благовестник. В глазах Бога это драгоценность. 그리고 오늘 이 전도 실학을 통해서 전도의 축복을 누리기를 원하는 사람들이 모인 줄로 믿습니다. И я верю, что сейчас здесь, в колледже проповедования, собрались люди, которые драгоценным образом смотрят на проповедование.
그 모였으니 언약 잡고 전도를 꿈을 꾸는 겁니다. Поэтому, собравшись здесь, мы держимся за завет и мечтаем о всемирной евангелизации. 그러면서 나의 전도를 찾는 것입니다. И мы находим мое проповедование. 이 나의 전도를 찾은 이 다비다가 그 지역을 살리는 응답을 받게 된 겁니다. Допустим, Тавифа, она нашла свое проповедование, и этим ответом она спасла тот район, в котором жила. 그것은 한 번으로 끝나는 것이 아니고 계속 지속되어지는 전도 운동이 된 것입니다. И не просто это было один раз, потом это имело постоянство, то есть это стало движением проповедования. 그래서 여러분들도 이 다비다처럼 지역 살리는 전도 운동하는 제자의 축복을 누려야 되겠습니다. И вам тоже необходимо наслаждаться благословением, подобным Тавифе, которая спасла свой район через проповедование. 예, 하나님이 가장 귀중하게 여기시는 사역입니다. Значит, вот это и есть драгоценное служение, драгоценное Божье служение. 왜냐하면 이 땅에 전도자가 없기 때문에 전도자를 귀하게 여기십니다. То есть Бог, Он ставит благовестников, потому что в этом мире благовестников нет, поэтому для Бога благовестники, они очень драгоценные. 나름대로 전도는 하지만 전도 운동의 응답을 받는 사람은 너무 적습니다. Потому что очень мало людей, которые по-настоящему получают ответы в проповедовании. 뭐 적은 정당이고 아예 없다고 볼 수도 있습니다. Иногда смотришь, просто видишь, что нет ответа у людей относительно проповедования. 그래서 하나님이 여러분 나라를 위해서 여러분을 하나님이 부르신 것입니다. Поэтому Бог в ваших странах вас призвал. 예. 그러면서 이제 사도행전 9장에 1절에서 12절에 보니까 바울이 회개하게 된 겁니다. Деяния 9 глава, с 1 по 12 стихи, мы видим, происходит покаяние Павла. 예, 부활하신 예수님이 직접 전도해서 회개시켰습니다. Воскресший Христос сам проповедует Павлу, и Павел кается. 예, 그와 같이 여러분들을 하나님께서 세밀하게 역사하셔서 구원 받도록 역사하실 것입니다. И в вашей жизни тоже Бог действовал точным образом и вас привел к спасению. 예. 그러면서 오늘 본 사도행전 9장 32절에서 35절에 보니까 중풍 병자를 치유했습니다. Затем, если вы посмотрите Деяния 9 глава, с 32 и 35 стихи, здесь происходит исцеление Энея. 예. 자, 그러면서 오늘 읽었던 본문의 사도행전 Исцеление 9장 Энея. 36절에서 43절에 보니까 죽었던 이 다비다를 살리는 역사가 일어났습니다. Затем, Деяния 9 глава, вот мы с вами прочитали, с 36 по 43 стихи, происходит воскрешение умершей Тавифы. 예, 다비다를 왜 살렸습니까? Почему Бог спас Тавифу? 다비다를 통해서 하실 일이 있기 때문에 살리신 것입니다. Потому что было дело, которое Тавифа должна была выполнить. 그 살리는 심부름을 하는 자가 베드로입니다. И Петр, он просто был использован Богом ради того, чтобы ее воскресить. 그래서 여러분들이 전도자를 살리는 축복을 누리시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы наслаждались таким благословением благовестника, когда через вас другие люди получают спасение. 그래서 영적인 질병을 치유하는 치유 선교사인 것입니다. Поэтому можно сказать, что вы миссионеры, которые имеют силу для исцеления людей. 오직 복음으로 사람 살리는 이 전도자라는 사실을 잊지 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не забывали, что вы благовестники, которые только Евангелием спасают людей. 이 전도자가 갈 때 하나님은 역사하신다고 약속하셨습니다. И сам Бог пообещал, что когда этот благовестник пойдет, то на том месте сам Бог будет действовать. 예, 베드로 팀을 통해서 하나님은 역사하셨습니다. Потому что Бог действовал в жизни Петра и его команды. 그래서 여러분들이 말씀 성취하는 팀을 구성하는 것도 중요합니다. Очень важно также, чтобы у вас появилась команда, была сформирована команда, с которой вы вместе будете получать ответы от Бога.
또 전도 선교하는 기도 후원팀이 또 필요하겠지요. Также очень важна команда, которая будет молиться за вас и поддерживать, чтобы вы могли проповедовать и заниматься миссионерством. 베드로 팀처럼 전도하는 팀도 팀도 구성되는 것이 중요하겠습니다. Очень важно, чтобы у нас с вами, подобно тому, как у Петра, была сформирована команда для проповедования и миссионерства. 예, 여러분 다른 데 가서 팀을 찾지 마시고 이 같이 전도하기로 모인 사람끼리 팀으로 만들면 더 좋습니다. Не ищите вот эту команду где-то далеко. Вот те люди, которые рядом с вами, которые уже приняли решение проповедовать, из них сформируйте команду проповедования. 예, 멀리서 찾지 말고 여러분 지역에서 찾는 축복이 있기 바랍니다. Я желаю, что вы нашли эту команду не где-то далеко, в вашем районе, где вы живете. 하나님이 이 전도를 그린 자에게 하나님께서 분명히 응답하실 것입니다. И обязательно те люди, которые сейчас рисуют картину проповедования, Бог даст им такой ответ. 이 전도자의 미래가 여러분들에게 보장되어져 있습니다. И потому что для вас уже гарантировано для вас будущее благовестника. 예, 그래서 하나님의 역사는 우리가 예상치 못합니다. И тогда начнет происходить действие Божье, которых мы даже себе представить не могли. Божье действие. 예. 저는 25살 때 예수님을 믿게 됐습니다. Я в 15 лет принял Христа. 그 전에는 제가 살아야 될 이유도 잘 몰랐습니다. До этого я не понимал причину жизни. 안 그래도 내가 힘든데 옆에서 누구 얘기하면 막 붙어 싸웠습니다. 힘들어서. Бывало такое, мне кто-то что-то говорил, я злился, я дрался с ним. 우리 집안은 기독교하고 다른 종교하고 싸우는 집안이었습니다. Вот, к примеру, моя семья, мы постоянно вот ссорились там, кто за христиан, кто за другую религию. 너무 많이 싸워서 싸움 죽어도 싫은 만큼 상처가 됐습니다. И мы очень много ссорились, поэтому, конечно, это все осталось как раны. 그래서 저는 다른 건 다 믿어도 예수는 안 믿겠다고 그저 이빨을 가렸던 사람입니다. И вот я даже был человеком, который говорил, что я зуб дам, но я в христианство не пойду. 그래서 그때 그 상처 때문에 지금도 저는 정치에 관여 안 합니다. Вот, поскольку вот я увидел много вот этих ссор, то сейчас я особенно вот политические моменты, я их особо стараюсь избегать. 그래서 저는 가급적으로 뭐 국가에 그 선거 있을 때 선거 안 하는 편입니다. И бывает такое, что вот у нас выборы в стране, но я обычно не хожу на выборы. 예, 어릴 때 우리 집안의 종교 싸움을 너무 치열하게 싸우는 걸 보고 나는 싸우기 싫다 이랬습니다. Потому что я видел вот эти ссоры на почве религии и так далее. Поэтому я сейчас, все, что касается каких-то соревнований, соперничества, я это избегаю. 예, 그런데 그 이유를 저는 나중에 알게 되었습니다. Но потом я познал причину, почему это все происходило. 이것이 바로 이 저주요 영적인 문제임을 알았습니다. Я понял, что это все, оказывается, было проявлением проклятий и бедствий в нашей семье. 그런 인생을 저는 25살 때까지 살았습니다. И вот так вот до 15 лет я жил. 늘 내가 어떻게 죽으면 잘 죽을까 생각하고 살았습니다. Я постоянно жил, обдумывая мысль, а как же мне лучше умереть? 예. 그러다가 어느 날 뭡니까? 다른 사람에게 피해를 많이 주는 그런 일이 일어났습니다. 피해를 주는 일, 남을 피해를 주는 일. И было такое, однажды произошло событие, когда вот мне кто-то помог что-то сделать. 근데 그 옆에 있는 한 사람이 저보고 협박을 해도 안 되고 달래도 안 되니까 교회 가서 인간 되라고 얘기했습니다. И вот этот человек, он увидел, что у меня это не получается, он говорит, слушай, пойди в церковь, может быть, хотя бы тогда станешь человеком нормальным. 그래서 그 사람 보고 김영은 그 형이라고 부르잖아요, 그죠? 김영은 교회 다녀봤어? 이래 물어봤어요. И вот я спросил его, а ты сам в церковь-то ходил? 근데 어릴 때 천주교 2달 다녔다고 했습니다. Он говорит, я раньше ходил, но в католическую церковь. 그러면은 교회당 가보고 헛소리하지 말라고 얘기했습니다. И вот я ему говорю, ну ты тогда мне ничего не говори о том, чтобы я куда-то там в какую-то церковь ходил. 근데 그게요 계속 생각이 났습니다. Но потом постоянно эта мысль, она была у меня в голове. 제 스스로 교회에 가지 않으면 안 될 만큼
내게 나를 힘들게 했습니다. И вот мне было настолько тяжело, что я вот уже понял, что я не могу не пойти в церковь просто. 근데 그 별말 아닌데 제가 예수 믿는 동기가 되어졌습니다. Но у меня был как бы мотив веры в Иисуса. 그래서 하나님은 그 말 한마디를 통해서도 사람을 변화시킬 수 있습니다. 말 한마디를. Поэтому если Бог начнет действовать и поменять человека, Он настолько может его поменять, что никто даже слова сказать не сможет. 그리고 우리 할아버지도 이 복음을 거부하는 사람이었습니다. Дедушка мой тоже противился Евангелию. 그런데 제가 그랬습니다. 마지막으로 예수 믿기를 바란다고 말씀을 드렸습니다. Но я ему сказал: дед, вот если я что-то сделаю последнее, то это будет вера в Иисуса. 근데 우리 할아버지 내가 죽으러 가는 줄 알고 오해를 했습니다. Но потом, значит, мой дедушка, он знал, что я хочу покончить жизнь самоубийством, и он немного неправильно понял мои слова. 우리 할아버지는 죽음에 대한 두려움이 굉장히 많은 사람이었습니다. У моего деда вообще было очень много страха относительно смерти, 예, 태평양 전쟁에 끌려가서 전쟁했던 사람입니다. потому что он как бы испытал войну. 그 죽음이라는 단어가 우리에게는 별로 중요하지 않지만 우리 할아버지에게는 굉장히 중요한 단어였습니다. Поэтому, когда мы говорили слово «смерть», ну, для нас как бы такого эмоционального контекста не было огромно, но для деда это было просто самое страшное слово. 그러니까 제가 소원이니까 성경을 읽으시라고 말씀드렸어요. 성경을 읽으시라고. 내 소원이니까. 할아버지 보고. И я потом сказал деду: ты знаешь, дед, наверное, у меня есть одно желание, я хочу почитать Библию. 그 죽음이라는 단어 때문에 어쩔 수 없이 성경을 읽으시더라고요. И вот он говорит, он подумал, он думал, что я хочу умереть, он говорит: да, почитай Библию. 예, 참고로 우리 할아버지는 동네 사람이 말리지 못하는 별난 사람이었습니다. 사람들이 말릴 수 없는 별난 사람. 특별한 사람이었다. И вот в том месте, где мы жили, вот моего деда знали, что он как бы необычный человек. 근데 하나님이 그렇게 역사하실 줄 저는 몰랐습니다. Но я не знал, что когда дед начнет сам, в итоге он сам стал читать Библию, вот я не знал, что такое действие произойдет в его жизни. 그래서 여러분들이 어떻게 하느냐가 중요한 게 아니고 하나님이 어떻게 그저 역사하시는가는 예측할 수 없는 것입니다. То есть то, как мы думаем о Божьем действии, это не важно. Важно то, что если Бог начнет действовать, то произойдет такое действие, что мы даже себе представить не можем. 그냥 지나가는 말을 했는데도 하나님은 역사하실 수 있습니다. Бывает такое, вы просто скажете что-то, даже не подумав, а Бог и это возьмет за основу и начнет действовать. 예. 그러면서 애굽의 멸망을 우리가 볼 수 있습니다. Давайте с вами посмотрим на людей в Египте. Египет. 예, 출애굽할 때에 그죠? 여러 가지 많은 일들이 있었습니다. Когда происходил исход из Египта, конечно, много что происходило. 10가지 재앙이 일어났는데도 바로는 항복하지 않았습니다. Хоть были вот эти бедствия, которые Бог наводил, все равно фараон, он как бы не склонялся. 장자의 죽음을 보고 이제 항복했습니다. Но когда фараон увидел смерть первенца, тогда он уже сдался. 그 애굽이 멸망할 줄 누가 알았겠습니까? А сколько людей они совершили евангелизацию Египта? 예, 하나님은 강대국을 세워서 하나님의 계획을 세상을 유지하십니다. Вообще-то, это тоже в Божьем плане какие-то сильные страны ставить. 예, 그런데 이 역할을 못할 때는 멸망을 시킵니다. Но если в будущем эта страна не делает Божье дело, тогда Бог он ее разрушит. 지금도 우리 전 세계 강대국들이 많습니다. Сейчас в нашем мире тоже у нас много стран есть, сильных. 예, 그 강대국이 복음에 방해되는 역할을 하면 하나님이 가차없이 멸망시킵니다. Если эти сильные страны будут препятствовать Евангелию, тогда Бог он их просто разрушит. 이것이 바로 교회사요, 세계사입니다. Это история церкви, это история мира. 그래서 우리를 핍박하고 어려움을 주는 자들을 두려워할 이유가 없는 것입니다. Поэтому у нас с вами тоже нет причин бояться ни гонений, ни гонителей. 자, 그러면서 그러니까 홍해를 갈랐습니다. Затем, вы знаете, Бог он разделил Черное море. 이스라엘 백성들이 지금 애국 군대에게 쫓겨다니고 있습니다. Израильский народ, они убегали от
войска египетского. 앞에는 홍해 바다가 가로막고 있기 때문에 도망갈 수 없는 상황이었습니다. И поскольку перед ними находилось Черное море, им некуда было убегать. 그러나 하나님은 홍해를 갈라서 마른 땅처럼 건너가게 하셨습니다. Но Бог разделил Черное море, и вот они прошли по суше как бы. 그러면 이것을 우리가 적용하면은 저 사람은 전도할 수 없을 거라고 생각했는 그것을 하나님은 뒤집으십니다. Вот иногда мы смотрим на кого-то, думаем, да нет, он никогда не сможет проповедовать, а Бог вообще, он может полностью перевернуть этого человека. 예, 저희 어머님이 다른 사람은 다 그 복음 받아도 너가 할아버지는 안 믿을 거다고 그랬습니다. 너가 다른 사람은 다 믿어도 할아버지는 안 믿을 거니까 전도하지 말라 그랬습니다. Значит, моя мама, она так говорила, в этом мире могут все поверить, но дедушка точно не поверит. То есть она как бы вот так, поэтому скептически относилась к проповедованию дедушки. 그 할아버지가 성경을 읽으면서 하나님 믿겠다고 하니까 우리 어머니가 충격을 받았습니다. Но когда моя мама услышала, что дедушка начал читать Библию, в итоге он поверил в Иисуса, она шок получила. 예, 그때 제가 기억나는 게 있었습니다. И тогда я помню одну вещь. 어머니 때문에 할아버지가 못 믿게 됐다. 이렇게 얘기했습니다. То есть я помню слова, то есть, что я запомнил? Вот это неверие мамы могло бы поспособствовать действительно тому, чтобы и дедушка однажды не поверил. 여러분의 불신앙 때문에 복음 못 받게 하는 일이 없기를 바랍니다. Я желаю, чтобы у вас тоже такое, чтобы у вас не было такого, когда из-за вашего неверия не происходит проповедование. 그래서 여러분들이 사모를 속에서 전도자의 축복을 누리기를 바랍니다. Желаю, чтобы вы внутри 3 сегодня наслаждались благословением благовестника. 그리고 하나님은 바벨론을 무너뜨렸습니다. Затем Бог, Он разрушил Вавилон. 그리고 아수르도 하나님께서는 멸망시켰습니다. И Бог, Он разрушил Ассирию. 그래서 하나님 앞에 쓰임받지 못하는 강대국은 결국 멸망하게 됩니다. Все сильные страны, которые не получали Божье, которые не делали Божье дело, Бог их всех разрушил. 여러분들이 복음 전하는 사람 맞다면 여러분 나라를 여러분 때문에 살게 될 것입니다. Другими словами, из-за вас ваши страны оживут, из-за вас. 그래서 여러분 나라와 민족이 복음에 쓰임 받도록 기도하시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы начали молиться, Бог, используй меня, чтобы через меня мой народ получил Евангелие. 예. 그러면서 작은 것도 하나님 앞에 쓰임 받을 수 있습니다. Второе, даже слабые могут получать Божье использование. Слабый. 예. Слабый человек. 예수님이 비유로 말씀하셨습니다. Боже, не слабый, а даже малое. Значит, сам Иисус, Он дает такие притчи. 예, 비유 중에 거기에 작은 겨자씨가 나옵니다. Вы знаете, есть притча про горчичное семя. Горчичное семя. 이 씨앗은 너무 작기 때문에 사람 눈에 잘 안 보입니다. Горчичное семя настолько маленькое, что его тогда же вооруженным глазом не заметишь. 그러나 그 겨자씨가 나중에는 생명이기 때문에 나중에는 큰 숲을 이룹니다. Но это 마ленькое горчичное семя в будущем станет сильным деревом. 그러면서 오병이어의 비밀도 우리가 볼 수 있습니다. 오병이어. 물고기 5마리, 떡 5개, 고기 2마리. Да. Затем, вы знаете, это 5 хлебов и 2 рыбы. 5 хлебов и 2 рыбы. 여기가 이제 요한복음 6장 13절에 나오죠. Иоанна 6:13 об этом говорится. 예, 이 작은 것을 보니까 5천 명이 넘는 사람들이 먹고 12강줄이나 남았습니다. Вот эти 5 хлебов, 2 рыбы, ими были накормлены более 5000 человек. И даже еще осталось вот эти вот с хлебами вот эти вот корзины. 예, 그러면서 보잘것없는 갈릴리 사람이 이 응답, 세계를 살리는 응답을 받았습니다. Посмотрите, галилеяне получили ответ, что через них весь мир ожил. Весь мир. 예, 이게 이제 사도행전
1장 11절을 우리가 볼 수 있습니다. Деяние 1.11, можем это здесь посмотреть. Деяние 1.11. 예, 세상적으로 볼 때 저와 여러분들은 정말 보잘것없는 사람입니다. Возможно, когда мир смотрит на нас, он думает, ну, такие неприметные люди. 그러나 이 복음을 가졌다는 이유 때문에 하나님이 축복하시고 응답을 주십니다. Но из-за того, что мы имеем это Евангелие, Бог, Он нас благословит, Бог даст нам ответ. 저도 이 선교의 마인드를 가졌습니다. Вот у меня тоже было вот это мышление о миссионерстве. 예, 처음으로 제게 복음 전해주던 그분이 선교 마인드를 가졌습니다. 제게 처음으로 복음 전해주는 사람이 선교 마인드를 가졌습니다. Потому что человек, который передал мне Евангелие в самом начале, у него было вот это мышление о миссионерстве. 나중에 알고 보니까 우리 어머니도 선교 마인드가 있었습니다. Потом, когда я посмотрел на мою маму, оказывается, у ее мамы были мысли о миссионерстве. 지금까지 이 선교의 축복 속에 들어오게 하시니까 너무 감사합니다. Я благодарен за то, что Бог позволил мне войти вот внутрь благословения и находиться по сей день в благословении миссионерства. 지금까지 이렇게 선교할 때에 하나님께서 필요를 꼭 채워주셨습니다. И вот сейчас я тоже занимаюсь миссионерством, всегда Бог необходимо, Он восполняет. 그래서 여러분들도 진짜 전도 선교하려면은 하나님께서 그 부분을 준비하시고 축복하실 것입니다. Вы тоже, если будете находиться внутри проповедования миссионерства, необходимое Бог, Он восполнит. 저는 교회 처음으로 개척하면서부터 선교 헌금했습니다. Вот в самом начале, как только мы основали церковь, сразу же мы определили, у нас будет пожертвование для миссионерства. 여러분도 전도 선교하면서 뭐 선교 헌금에 동참을 지금부터 동참하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы сейчас начали готовить, отныне вы начали готовить пожертвования отдельные для проповедования и для миссионерства. 하나님은 여러분들의 중심을 보십니다. И Бог, Он всегда смотрит на ваше сердце. 하나님의 역사를 믿을 때 의롭다고 말씀하십니다. Когда вы верите в то, что Бог будет действовать, Бог называет вас праведными. 하나님께 의롭다고 인정받는 사람이 바로 그리스도 복음 전환자입니다. Те люди, которые получают праведность от Бога, это и есть благовестники, которые проповедуют о Христе. 예. 그래서 갈릴리 사람들 가난한 사람을 통해서도 하나님은 이 일을 행하셨습니다. Вот через галилеян, вот через этих бедных, слабых людей Бог тоже совершал свое дело. 그래서 여기에서 우리는 뭐가 있어야 됩니까? 복음 경제를 달라고 기도를 해야 되는 것입니다. Поэтому нам необходимо с вами молиться, чтобы Бог дал нам финансы для проповедования. 우리가 기도하면서 헌금 드리는 그 빛의 경제가 결국은 복음 경제입니다. И вот когда мы даем наши пожертвования ради проповедования и миссионерства, вот это и есть финансы света. 여러분들이 정말 선교의 축복 속에 있으면은 선교 경제를 주실 것입니다. Если вы будете находиться внутри миссионерства, Бог даст нам финансы для миссионерства. 렘넌트 살리는 그 걸음 속에 있다면은 렘넌트 경제를 주실 것입니다. Если вы будете находиться на пути спасения ремнантов, тогда Бог вам даст финансы для ремнантов. 그래서 하나님 주신 그 응답으로 선교할 수 있는 것입니다. То есть ответами от Бога, вот так мы с вами можем совершать проповедование и миссионерство. 예. 저도 스리랑카 선교를 하고 있습니다. Вот я сейчас веду миссионерство в Шри-Ланке. 이들 사람들 처음에는 만나보니까 자꾸 뭐 어려운 얘기만 자꾸 합니다. Когда я встречался с людьми со Шри-Ланки, в самом начале они постоянно мне рассказывали про свои трудности. 예. 자꾸 도와달라는 얘기만 자꾸 합니다. И часто мне говорили, вот помоги здесь, помоги здесь. 그래서 저도 그 경제를 달라고 기도하고 있다고 얘기했습니다. И я сказал им, да, я молюсь, чтобы Бог дал финансы для миссионерства. 나도 하나님 앞에 기도 응답 받아야 여러분들 도와줄 수 있다고 얘기했습니다. Я сказал им, мне самому нужно от Бога получить ответы, чтобы вам помогать. 그리고 나는 하나님이 알기 때문에 여러분들이 하나님 앞에 직접 기도해서 응답 받으라고 얘기했습니다. И я сказал им, конечно, я буду молиться, но вы давайте тоже сами молитесь, чтобы вы сами получали ответы от Бога. 내가 많이 도와주지는 못하지만 그 도움이 하나님 주신 응답으로 착각하지 마라 그랬습니다. И я сказал, может быть, где-то я не могу вам помочь, но там, где я не могу помочь, вот и не ищите помощи от человека, от Бога ищите. 이 갈릴리 사람들이 언약 잡고 기도하니까 복음 경제를 주신 것입니다. Поскольку галилеяне не молились за всемирную евангелизацию, то Бог дал им ответ финансов. 예, 빛의 경제를 주신 것입니다. Бог дал им финансы света. 그래서 빛의 경제인 헌금을 제대로 하도록 경제 축복을 달라고 기도하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы тоже молились Бог, чтобы я мог делать пожертвования, дай мне финансы света. 그리고 응답 받거든 헌신하면 되는 것입니다.
응답받고 나서 헌금하고 헌신하면 되는 И 거예요. когда Бог даст вам ответ, тогда уже в полную меру и делайте пожертвование, проявляйте жертвенность. 근데 응답 안 주시면은 그냥 기도만 하고 있으면 됩니다. А если Бог не дал ответ, тогда продолжайте молиться. 예, 어떤 사람은 내가 헌금하기 위해서 돈이 필요합니다라고 기도했습니다. Вот есть люди, которые говорят, Бог, дай мне денег, чтобы я мог делать пожертвование. 그래서 하나님이 그 경제를 주셨습니다. И Бог дает финансы, 그런데 자기 집안에 어려운 일이 생겨버렸습니다. но потом в то же время появляются трудности 그 в семье 경제를 у этого человека. 그 급한 대로 그 어려움인데 그 써버렸습니다. И вот он использует эти финансы от Бога для решения трудностей в семье. 예, 그런 사람에게 하나님이 이 경제 축복을 주시겠습니까? Ну, как вы думаете, в будущем Бог будет давать финансы этому человеку? 분명히 빛의 경제로 쓴다고 해놓고는 급한 일에 그저 써버린다면은 하나님이 그 중심을 보시지 않겠습니까? Когда вы говорите, Бог дай мне финансы для пожертвований, Бог дает, а вы используете на другие дела, то, конечно, Бог, Он видит сердце, правильно? 그래서 저와 여러분들이 믿음으로 하나님 앞에 서시기를 바랍니다. Поэтому желаю, что вы все делали пред Богом верою. 이 초대교회처럼 믿음 가진 자에게 하나님은 역사는 따라왔습니다. И подобно тому, как происходило в жизни ранней церкви, и в нашей жизни это уже по вере будет происходить Божье действие. 이제는 다른 걸로 하지 말고 내 이름으로 기도하라고 말씀하셨습니다. И сам Иисус сказал, что теперь молитесь во имя Мое. 마태복음 요한복음 14장 14절에는 기도할 때 내가 직접 시행하겠다고 예수님이 말씀하셨습니다. Сам Иисус, Он говорит в Иоанна 13 главе, что значит, молитесь, испытайте Меня. 요한복음 16장 24절에는 예수 이름으로 기도하면 기쁨이 충만하다고 말씀하셨습니다. Иоанна 16:24 Иисус говорит, если будете молиться во имя Мое, радость ваша будет совершенная. 그래서 전도자의 행복을 누리시기를 주의 이름으로 축원합니다. Желаю, благословляю в имя Господа Иисуса Христа, что вы наслаждались этой радостью благовестника. 그러면서 오늘 욥과 보고마가 일어났습니다. И мы видим, в сегодняшнем месяце Писания произошла евангелизация Иопии. 예, 믿음 가진 한 사람을 통해서 하나님은 하셨습니다. Все это произошло по вере одного человека. 예, 오늘 다비다라는 사람 제자가 있었습니다. 다비다라는 Написано, 제자가 있었습니다. в Иопии была ученица именем Тавифа. 이 사람은 바느질하는 사람이었습니다. 바느질하는 사람. 옷을 수선하는 사람. Значит, вы знаете, что она торговала одеждой. Одежда. 저 하나님 주신 그 달란트를 발견한 것입니다. То есть можно сказать, что она выявила талант, данный Богом. 이 달란트는 하나님이 위로부터 주시는 재주를 말합니다. Когда мы говорим талант, мы имеем в виду то, что дано самим Богом с неба. 하나님은 모든 사람에게 각자에게 재능을 주셨습니다. Каждому Бог дал талант. Или дар мы говорим. 예, 그 재능을 전도에 쓰임 받은 것입니다. И вот это надо использовать, этот дар, этот талант ради проповедования. 그래서 오늘 여기 39절에 나오죠. Посмотрите, 36 стих об этом говорит. 39 стих. 예. 여기 보니까 베드로 곁에 서서 울며 도로가가 그들과 함께 있을 때에 지은 속옷과 겉옷을 내보이거늘 그랬습니다. 39 стих. Значит, со слезами пристали перед Петром, показывая рубашки и платья, какие делала Серна, живя с ними. 이것이 작은 일이지만은 복음을 전할 수 있는 전도의 문이 된 것입니다. То есть это может быть невеликое дело, делать одежду, но это было орудием для того, чтобы проповедовать Евангелие. 이렇게 하려면 여러분들의 업에 하나님 나라가 임해야 되는 것입니다. Вот таким образом и на вашу профессию должно сойти Царство Божье. 그 하나님 나라가 임하니까 그 모든 것이 이제 빛의 경제로 바뀌게 된 것입니다. И потом вот это схождение Царства Божьего изменится в финансы света, которые Бог вам даст. 예, 그래서 우리 여러분들이 전도를 위한 기도 후원이 그래서 중요합니다. И очень важно это, когда вы тоже молитесь и поддерживаете проповедование. 거기에는 또 물질 후원도 필요한 것입니다. Конечно, когда вы также и материально поддерживаете проповедование. 야, 그래서 모든 성도가 다 기중합니다. 모든 성도가 다 기중합니다.
И тогда вы поймете, каждый из верующих очень драгоценен. 전도자도 귀하고 또 기도 후원자도 귀하고 물질 헌신하는 자도 귀합니다. И благовестник, который проповедует, драгоценен, но и человек, который молится за благовестника, драгоценен. Человек, который материально поддерживает, тоже очень драгоценен. 이들이 모여서 그러니까 연합 사역이 되어져야 전도 운동이 되는 것입니다. Только когда получится объединение вот таких вот людей, тогда получится движение проповедования. 예. 그러면서 또 어려운 자를 돕는 일도 중요합니다. 어려운 자. Также важно это помощь труждающимся. Труждающиеся. 그래서 우리가 절대 41 стих. 이번 선교대회도 절대 망대를 만드는 방법을 말했습니다. Во время конференции, Мессианской конференции здесь в Корее, мы тоже говорили о способе, как помогать людям. 어려움 당하는 자를 찾아가라 했습니다. Там было слово «пойдите к тем, у кого трудности». 병든 자를 찾아가라고 했습니다. Пойдите к больным людям. 영적인 문제로 시달린 사람을 찾아가라고 했습니다. Пойдите к тем, кто сейчас страдает из-за духовных трудностей. 그 일이 바로 전도의 시작인 것입니다. Вот это и есть начало проповедования. 그래 가서 찾아가기 전에 먼저 우리 기도로 준비하게 되죠. И, конечно, для того, чтобы пойти прежде, нам надо подготовить молитву, правильно? 그리고 하나님이 준비하셨다는 사실을 말씀을 통해서 확인하고 가는 것이죠. И когда вы будете молиться, Бог даст вам слово. 그리고 말씀대로 응답받은 사람은 또 가기를 원합니다. И потом человек, когда будете говорить ему слово, он получит ответ. 예를 들어서 맛있는 음식을 먹은 사람은 또 그 음식을 먹고 싶어 하겠죠. Допустим, человек, который сам готовит вкусную еду, конечно, он сам хочет кушать вкусную еду. 우리가 전도 역사를 보게 되면 또 전도하러 가고 싶은 마음이 생기는 것이죠. Если мы будем сами испытывать проповедование, у нас всегда будет появляться сердце, чтобы еще больше проповедовать. 예, 그 마음을 성령께서 주십니다. И вот это сердце, конечно, Дух Святой дает. 성령께서 그런 마음을 주실 때 우리는 그걸 거부하지 말고 그러니까 순종하는 축복이 있어야 되겠습니다. Когда Дух Святой дает такое сердце, нам только одно остается делать, это повиноваться. 예, 그러면서 다비다라는 중요한 제자도 있습니다. И Тавифа также была важной ученица. 여기 36절에 이 다비다라는 제자가 나옵니다. Вот 36 стих об этом говорит. 근데 이 제자 한 명이 그 지역을 살리는 것입니다. Вот эта одна ученица спасла целый район. 그 초대교회 중직자가 지역 살리는 응답을 받은 것입니다. Лидеры простых верующих ранней церкви, они спасали свои районы. 여러분 지역을 살리라고 여러분들을 그곳에 파송하신 것입니다. Вы отправлены Богом в ваш район, чтобы спасти ваш район. 예, 요빠라는 지역을 살리기 위해서 다비다를 파송한 것과 같습니다. Для того, чтобы евангелизировать Иопию, Бог, Он отправил туда Тавифу. 그 여러분들이 여러분들을 통해서 여러분 지역 살리고자 하는 하나님의 계획을 발견해야 되는 것입니다. Желаю, чтобы вы выявили ваш район как место, куда вас Бог отправил, чтобы спасти тот район. 여러분들을 통해 살릴 현장을 하나님이 준비해 두셨습니다. И Бог уже приготовил места, которые через вас должны получить спасение. 그 지역을 살리는 것은 반드시 여러분을 통해서 하실 하나님의 계획이 있습니다. То есть есть Божий план на то, чтобы через вас спасти те районы. 이 다른 사람이 가서 대신 해줄 수가 없는 것입니다. Это те места, куда не могут пойти другие люди, другими словами. 예, 어쩌다가 한번 이렇게 전도해 줄 수는 있습니다. Да, они могут там кое-как быстренько попроповедовать, но не более. 그 지역에 사는 여러분을 통해서 하나님은 그 일을 하기를 원하십니다. То есть Бог желает через вас спасти те районы. 예, 그런 제자를 찾고 계십니다. И нам необходимо с вами в тех районах искать таких учеников, подобно Тавифе. 그래서 이런 제자들이 이제 신학원에 와서 전도 이해하고 전도를 누리는 것입니다. И вот здесь, в колледже проповедования, надо понять это проповедование и наслаждаться этим проповедованием. 그래서 전도를 그러니까 전도 그림을 그리는 사람은 그 축복을 받게 될 수밖에 없습니다. И люди, которые будут рисовать сейчас картину проповедования, неизбежно получат эти благословения. 예. 그래서 이제 결론을 맺겠습니다. Заключение.
여러분 지역 살리는 제자가 일어나야 되겠습니다. Необходимо, чтобы через вас поднялись ученики, которые будут спасать районы. 그럼 여러분 팀 속에 개인을 전도하는 전도자가 나와야 되겠습니다. И в вашей команде должны быть люди, которые будут один на один проповедовать. 그걸 보고 다락방 제자라고 합니다. Мы называем таких людей это ученик горницы. 다락방 제자는 정해진 장소에 정해진 시간에 지속적으로 말씀 운동하는 것입니다. Кто такой ученик горницы? Тот, который в определенном месте, в определенный день, в определенный час постоянно ведет движение слова. 또 말씀 받고 나서 기도 운동을 하는 것입니다. И потом, после того, как держатся за слово, молятся. 그러면서 전도 대상자를 찾아서 전도 운동을 하는 것입니다. А также люди, которые будут идти к объектам проповедования и передавать слово. 자, 이런 제자들이 여러분 지역에 하나님께서 예비해 놨습니다. И вот таких учеников горницы в вашем районе Бог уже приготовил. 또 이런 제자가 함께해서 전도 운동을 할 수 있습니다. И вот необходимо, чтобы вы нашли таких учеников, вместе с ними вели движение проповедования. 그리고 개인을 변화시키는 그 만남을 변화시키는 팀 사역 제자가 필요합니다. Также вам важен ученик командного служения, который будет через встречи ставить учеников. 예, 그리스도 복음으로 사람을 변화시키는 그런 제자가 필요한 것입니다. Очень важны ученики, которые будут Христом просто переворачивать жизнь других людей, давать им ответ. 예, 이런 그래서 우리가 5인 1조 팀을 구성하라는 말이 그 말입니다. У нас есть такое выражение: сформируйте команду из 5. 그리고 제자의 삶을 도와주는 미션홈 제자도 필요합니다. А также важен ученик миссионерского дома, который будет помогать другим ученикам. 예, 제자를 키우는 또 선교를 감당하는 이 미션홈을 말하는 것입니다. То здесь говорится о миссионерском доме, который будет помогать другим заниматься проповедованием и миссионерством. 그 제자의 삶을 살도록 이렇게 돕는 미션홈 제자가 또 필요합니다. Необходимы вот такие ученики миссионерского дома, которые будут помогать другим жить жизнью благовестника. 예, 그리고 전문 사역 제자도 필요합니다. Также необходим ученик специализированного служения. Специализированного служения. 오늘 여기 보니까 같은 업종에 있는 그죠? 그런 팀이 제자 팀이 필요하죠. Значит, посмотрите, у Тавифы были люди, которые вместе с ней делали одежду. То есть это была ее команда. 그래서 이런 제자가 이제 5인조 팀이 되어져서 그 지역 살리는 그런 시작이 되시길 바랍니다. То есть я желаю, чтобы у вас тоже ваша жизнь началась начало, когда будут такие ученики, с которыми вы будете спасать один район. 그래서 오늘 사도행전 9장 36절에서 43절에 이걸 모델로 삼아서 전도의 그림을 여러분 지역에 전도의 그림을 그리시기 바랍니다. В сегодняшнем месте Писания, Деяния 9 глава, 46 по 43 стихи, желаю, чтобы вы сделали это, вот эту ситуацию, вот эту историю с Тавифой, взяли ее как за модель для евангелизации вашего района. 예, 기도하겠습니다. Помолимся. 예, 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. Живой Бог, Отец, благодарим Тебя. 예, 복음 가진 이 다베다를 통해서 한 지역 살리는 그 응답을 보게 하심을 감사합니다. Спасибо за то, что Ты позволил нам увидеть ответ, как через одну Тавифу был спасен целый район. 거기서 개인 살리는 이 다락방 제자와 Значит, там поднялись ученики горницы. 인생 답을 주는 팀 사역 제자와 Там поднялись ученики командного служения, которые давали жизненный ответ. 예, 전도자의 삶의 모델을 보여주고 돕는 제자와 Поднялись также ученики, которые показывали модель жизни благовестника, учили жить жизнью благовестника. 업을 통해 빛의 경제를 회복하는 그 제자와 И там были ученики, которые через свою профессию получали ответы финансы света ради проповедования и миссионерства. 또 기도로 후원하는 제자와 Также ученики, которые в молитве поддерживали благовестие. 물질로 헌신하는 그 제자가 팀이 되어져서 То есть была сформирована команда для того, чтобы проповедовать. 한 지역을 살리는 그 응답을 И помоги нам получить этот ответ спасения одного района. 이 메시지를 마음에 두고 기도하는 모든 제자들에게 응답으로 나타나기를 주의 이름으로 축원합니다. Я благословляю имя Господа Иисуса Христа, чтобы все, кто слушал это послание, получили такой ответ. 아멘. Аминь.